Соответственно, топочку открываем аккуратненько, не торопясь. Делаем небольшое отверстие. Давление, когда выравнивается, потом уже распахиваем. Так. Так. Поддадим немного кислорода, чтобы полежка начала схватываться. Как видите, как только давление стабилизируется, начало сразу вытягивать из всех щелей, так сказать, которые отвечают за подачу воздуха. И полежка медленно, но верно схватывается. Сами видите, как прекрасно заполняется огонь практически по всему периметру топки. Но сейчас еще дровишка схватится у нас, и интенсивность пламени у нас только увеличивается. Так, воздух максимально подается.